смотрите, да? Естественно, интересно, потому что Башнефть все-таки это огромный налогоплательщик, очень для Республики Башкортостан, то есть очень, это символ, один из символов, то есть он очень много социальных, скажем, нагрузок несет. То, что этот символ сейчас переходит в другую юрисдикцию, скажем очень. так. Это важно или это, в общем, простое событие, не имеющее никаких серьезных последствий для Башкирии? Важно, очень важно, потому что всегда Башнефть ассоциировалась именно с Республикой Башкортостан, и башкирский, вообще народ Республики Башкортостан считал Башнефть своей собственностью, можно сказать. Всегда было в республике, и сейчас то, что ее просто так покупают, продают, то есть очень население очень, скажем так, негативно воспринимает, считает, что Башнефть все-таки должна быть именно в республике. Но если Башнефть это символ, да, во многом Башкирии, да. Я так понимаю, что вы сторонник того, чтобы Башкирия сохранила, во-первых, хотя бы какую-то часть, да, какой-то пакет. 25% сохранили, хотя я сомневаюсь, конечно, что это надолго. Вот я как раз хотел спросить, насколько это, на ваш взгляд? Это надолго или это, скорее всего, время покажет, но я сомневаюсь, что надолго. Хорошо, есть в этом ведь еще символ, само название Башнефть. Да, на ваш взгляд, во-первых, сохранится ли оно? И важно ли это? Уже вроде бы как сказали, что сохранится. Это важно? Да, это очень важно. Потому что... Какая разница, где ему заправляться? Вот откровенно говоря. Вот вы когда заправляетесь... Я заправляюсь только на Башнефти. Только на Башнефти? Это не реклама. Это почему? Это такой патриотизм? Да. То есть как хозяин. Лукойл тоже вроде бы неплохой бензин, но я заправляюсь на Башнефти. А если переименуют? Уже сомневаюсь. Не знаю. Но Башнефть это действительно самое мощное предприятие, то есть, скажем, символ Республики Башкортостан, который... Раз уж мы заговорили о символах Республики Башкортостан, в том числе и вы лично, да, и организации, в которых вы состоите, всегда боролись против добычи полезных ископаемых в других символах, да, Башкирии, эти самые шиханы, которые содержат так много соды, которая нужна для производства. Скажите, как вы сейчас смотрите на то, что происходит с ними? Пока в последний момент вроде бы как Рустем Хамитов, когда сделал заявление о том, что Таратау не будут отдавать шиханы, вроде немножко успокоилась ситуация. Но я сомневаюсь, что тоже это все надолго, потому что никакой уверенности в завтрашнем дне нету. Попытки продолжаются. Вот сейчас отдали на, скажем так, Куштау еще очередной шихан, то есть дали разрешение на поиск, то есть там на исследование, да. Вот. И это звенья же одной цепи, все это. Постепенно, мне кажется, это Таратау. Но я сомневаюсь, что олигархам... Для вас главное сохранить именно Таратау, а все остальное можно поступиться? Или вам нужно каждый шихан? Все шиханы, естественно. Для нас не только Таратау, хотя я сам с Ишимбайского района, Таратау, естественно, символ Ишимбайского района, он даже на гербе. Но до такой степени, скажем так, когда висел острый вопрос по Таратау, в такой степени, скажем, было напугано руководство того же самого Ишимбайского района, что, допустим, мы знаем точно, что на концертах, в песнях было запрещено упоминать слово Таратау. Да ладно? Серьезно. То есть, кем это запрещено? Запрещено администрацией Ишимбайского района. Ага. То есть, было запрещено. То есть там проводили, во времена Рахимова, там проводились сабантуи ежегодные, районные. Даже Салават Йен, то есть это крупнейшее республиканского масштаба мероприятие, то есть проводилось. Сейчас там и сцену снесли, и все все электропровода, все убрали, то есть осталось. Огромная сцена большая была, все убрали. Поэтому все это нам говорит о том, что все подготовка идет к тому, чтобы рано или поздно ее отдадут. Сейчас, мне кажется, просто Хамитов немножко играет с Таратау. Я сомневаюсь, что он от чистого сердца говорит, что не отдадим, это все-таки какая разница, от какого сердца он говорит, главное, что не отдают. Разве не так? Вот именно, что пока не отдают.
Я напомню номер для смс-сообщений. Мы ведь работаем в прямом эфире, поэтому можем отвечать на вопросы, которые вы пришлете. +7 927 304 1051. Напомню, что в гостях у нас первый заместитель председателя Башкирской общественной организации «Башкорт» Руслан Габасов. Руслан, объясните мне, как человеку приезжему, а в чем важность, в чем такая особенная ценность этих самых шиханов? Дело в том, что вот, допустим, по Таратау, я скажу, что Таратау, оно испокон веков как бы была священной горой для башкирского народа. Там собирались иины, на которых принимались важнейшие решения для башкирского народа, то есть приезжали со всех родов старейшины. Потом от этой горы собирались на войну воины, то есть именно от этой горы уходили. То есть не только природная, но и историческая ценность. Историческая, естественно. Плюс там есть еще могилы святых аулия наших исламских. Поэтому как бы, ну и вообще оно символ действительно, то есть очень красивая гора. То есть, ну вот, допустим, я не смогу объяснить своему внуку, если он меня спросит, вот, Алатай, а почему ты не смог, вот, при тебе гора была, а почему ты ее отдала, почему я не вижу ее? То есть я, что я скажу ему? Ну, для того, чтобы он спросил, нужно, чтобы было соответствующее образование, а я думаю, что государство уж позаботится так, чтобы ему таких вопросов не пришлось задавать, его научить чему-нибудь другому. Но это все шутки, на самом деле, если возвращаться к тому, что происходит. Но вот хорошо, с Таратау вопрос пока решен, да, и сейчас никто вопрос по Таратау не ставит. Но есть другие шиханы. И для функционирования республики, для нормального функционирования экономики республики нужно будет это разрабатывать. Вы все равно будете выступать против? Да. Почему? Потому что... Что вам важнее? Какие-то шиханы не первого сорта, что вот называется? Смотрите, или экономика республики? Давайте возьмем так. Вот есть город Ишимбай, допустим, первооткрыватель башкирской нефти. Там была огромная залежи нефти, их выкачали полностью, город бросили на произвол судьбы. Там сейчас стоят огромные заводы, пустующие. Вот именно мимо них приезжаешь, как будто в Чернобыль попадаешь. Ну, такое ощущение. То есть город брошен. А Кумертау взять, город уголь добывали. То есть уголь весь выработали, город бросили. Сибай, то же самое. Шахта огромная вот стоит, и которая крупнейшая, по-моему, вот этот вот кратер, где выработки. То есть, ну, Стерлитамак, почему мы должны зависеть только от природных ресурсов? Что, неужели вот нельзя было развиваться по-другому? Ну, и тем более, как говорят, есть на Гумеровском, там же еще не закончили исследования. Как говорят, что есть так, может альтернатива. Быть, Руслан, может, просто не хотят вкладываться. Может быть, это шанс для Башкирии, исторический шанс, когда Роснефть заходит, отбирает вот такую нефтяную иглу у Башкортостана. И это вот как раз такой толчок развивать не связанные с природными ресурсами отрасли. Вот именно, что нужно давным-давно и с нефтяной иглы, то есть вообще с природной иглы. У нас вообще Республика Башкортостан очень богатая, естественно, здесь как бы это все об этом прекрасно знают, очень богатая на природные ресурсы, но от этого отходить надо. Я считаю, что наше будущее только в нашей природе. То есть вы согласны с этим позитивным сеченским фактором? С каким, например? Ну что, вот теперь Роснефть будет чем собственником. И в идеале бы, как я так понимаю, я сомневаюсь, что она будет заботиться, скажем, о природе, о нашей. Ну, пускай она уменьшит поступления налоговые в бюджет, и сразу все поймут, что надо отходить от нефтяной иглы. Нужно заниматься... Чем хуже, тем лучше, что ли? Например, так, да. Ну, не знаю. Нет? Не нравится вам такой сценарий? Конечно. Ну вот видите, тут почему... вообще по Башнефти вообще как бы... тут, знаете, как бы какая ситуация была? У нас был фонд Урал. Ну, да, был, он и есть. Ну, это уже осталось остатки. То есть, когда все-таки его, Урал, понимаете, рано или поздно Башнефть все равно бы отняли бы. Но были попытки раньше забрать его. Ну, Рахимов поступил немножко по-другому, то есть со своим сыном. Они продали, деньги остались в фонд Урал. Это, скажем, единственный фонд такой по стране, где действительно такие большие деньги от продажи тех или иных активов остались в республике. И он действительно очень много помогал. Сейчас у нас на данный момент ни фонда Урал нету. То есть, нет, зачем? Но те деньги, которые там были в фонде Урал, их все практически забрали же. Евтушенко, когда у него Башнефть отобрали, он же вернул уже эти деньги с фонда Урал. Несколько там, сколько-то оставили, но очень маленькую часть по сравнению с тем, что было. То есть он уже не может нести тех социальных нагрузок, которые он раньше как бы нес в фонд Урал. То есть, практически без денег остался. То есть, соответственно, башкирский народ остался и без фонда Урал,
и без Башнефти. Вот эти 25% нам оставили, и я сомневаюсь, что они тоже останутся. Ну, давайте тогда перейдем к другим темам, тем более, что время летит. И еще раз напомню номер для СМС: +7 927 304 1051. Не могу не спросить вас, как представителя башкирской общественной организации, о Всемирном Курултае Башкир, который в этих выборах тоже играл определенную роль. А насколько, на ваш взгляд, сегодня это важная в жизни республики организация? Ну, вообще, по-моему, никакой роли он не играл на выборах. Единственное, что он может только делать, это озвучивать те или иные решения правительства Республики Башкортостан. На какие-то собственные действия он вообще не способен. Ну нет, почему же там орган? Там же призывали вроде бы голосовать за кого-то. Голосовать за Единую Россию. То есть это то, что нужно правительству Республики Башкортостан. Голосовать именно за такого-то кандидата, Байгускарова. Так считали, если это Всемирный Курултай, если это Всемирный Курултай Башкир, если они озабочены, скажем, о том, чтобы башкиры достойно представляли Республику Башкортостан в Госдуме, то есть они должны были про всех тогда башкир сказать. Тогда это Кутлугужин же тоже башкир от КПРФ, Сарбаев тоже башкир. Не только один Байгускаров. И если посчитать, что Байгускаров, он так и так проходил. Он же по спискам проходил уже. То есть он в любом случае уже был в Госдуме. То есть что ему мешало, скажем, не мешать Сарбаеву пройти? Разве плохо было бы для башкирского народа, если бы 2 башкира было бы в Госдуме? Ну, не знаю, стоит ли вообще башкир, в смысле, стоит ли вообще депутатов мерить, башкиры они или русские, или главное, что они принесут республике, вообще, разве нет? Ну, знаете, для вас это важно? Нет, для нас это очень важно, так как я лично башкирский националист, да, то есть я не скрываю это, для меня очень важно, что мои представители моей нации представляют наш народ на высоком уровне. То есть есть же и проблемы Республики Башкортостан, есть и проблемы башкирского народа тоже. То есть когда была Госдума при Российской империи, там были от башкир представители, они поднимали вопросы именно по башкирской теме, по земле, то есть именно то, что касалось башкирского народа. Возвращаясь к Курултаю, насколько все-таки это орган, во-первых, тогда нужный, если вы говорите, что абсолютно не нужный. Абсолютно не нужный, бесполезный орган. Мы говорим о Всемирном Курултае Башкир, а не о Курултае в смысле собрания. Не о госсобрании. Да, естественно, Всемирный Курултай Башкир когда-то, да. Вообще, изначально его история началась с того, что был мощнейшая организация БНЦ «Урал», Башкирский народный центр «Урал», где собралась элита башкирская. И они именно и суверенитет протолкнули, и башкирский язык сделали вторым государством. Много что сделали. То есть Рахимов решил сделать под себя общественную организацию, он создал Всемирный Курултай Башкир, и оттуда вся, скажем, элита перешла во Всемирный Курултай Башкир. БНЦ «Урал» потихоньку загнулся, он существует, скажем так, все уже практически номинально. А Всемирный Курултай Башкир начал существовать, но он начал обслуживать власть. То есть какие решения она принимает, то, что они хотят донести, Всемирный Курултай всегда поддерживает. Я никогда не слышу, чтобы они выступали против. Например, может быть, просто совпадают интересы власти и интересы этого Курултая? Нет. Допустим, взять, когда должность президента убирали. Всемирный Курултай Башкир высказался за то, чтобы... все же прекрасно понимают, что президента же лучше. Статус республики понижается, если нету президента. Если есть глава, то есть мы уже если это на уровне общий федеральный тренд. А Татарстан почему смог сохранить? Татарстан же смог сохранить. А почему, на ваш взгляд? Потому что там у них общественность высказалась конкретно, четко, сказала, что нет, мы не хотим быть главой, мы хотим, чтобы у нас был президент. И он сказал... Что это меняет? По факту. Вы говорите статус. Статус — это нечто такое эфемерное. Что это конкретно меняет? Был президент, стал главой. Понимаете, понижается именно статус республики понижается. То есть уже мы на одном уровне. Если раньше республики были выше все-таки областей, то сейчас мы стали с ними уже на одном уровне. То есть, чем мы можем обменяться? А разве это плохо? Плохо. Чем? Потому что национальные республики, они наша Башкирская республика, она же никто ее не дарил. Ее завоевали наши предки с оружием в руках. То есть, когда мы пришли, соглашение было с советской властью, у нас уже 2 года существовала Республика Башкортостан. И, к сожалению, сейчас... Скоро столетие будет. Когда по столетию у нас очень серьезные разногласия. Потому что Республика Башкортостан образовалась в 1917 году на Всебашкирском Курултае.
но она никак не в 19 году произошло только соглашение, советская власть признала нашу республику. Все. Почему? 2 года куда выкинули? Ну, это же хороший повод отметить 2 раза столетие. Один раз в 17-м, другой раз в 19-м. Ну, это, скажем, искажение истории 19 года. Ну, почему бы не пойти на такой компромисс? Нет. Каких компромиссов мы в истории? 2 раза отпраздновать столетие. Вот именно в 17 году я сомневаюсь, что будут праздновать. Не будут праздновать. Потому что там связано с именем Заки Валиди. Заки Валиди, мы сколько знаем, у нас Рустам Хамитов не любит. Ну, тем не менее, улица Заки Памятник Валиди же есть. Ну, это не он, это не его заслуга. Ну и что, не переименовали же обратно. Но это просто очень дорого переименовать обратно. Памятник Заки Валиди мы до сих пор не можем добиться, чтобы в Уфе поставили. Человек, который основал республику, в которой они правят, и они не могут ему поставить памятник. +7 927 304 1051 номер для ваших смс-сообщений. Раз уж мы вспомнили о памятниках, не могу не спросить, как представитель башкирской общественной организации смотрит на установление памятника Ивану Грозному. В другом, правда, субъекте Российской Федерации. Он какой-то сигнал для себя считывает здесь? Ну да, вообще я негативно отношусь. Да, историческая личность, но почему-то даже при те же самые императоры не ставили ему памятник. Видать, очень много сделал плохого, но он уничтожал свой собственный народ. То есть, хотя при нем башкирский народ присоединился, добровольно вошел в состав, конечно. Я как раз именно об этом и хотел спросить. Может быть, здесь я стоит поставить? тоже не вижу в этом заслуги никакой его. То есть, и вообще я считаю, что это ошибка была наших башкирских вождей, которые присоединились к республике Башкортостан. Ух, ну тут надо быть аккуратнее, да? В высказываниях. Закон-то ограничивает. Я еще раз напомню номер для СМС. +7 927 304 1051. Возвращаясь тогда к вопросу о памятниках. А какие еще памятники, на ваш взгляд, точно стоило бы поставить, а их не ставят? В Казани. Не, здесь, в Уфе. В Уфе? Ну, я выступаю за то, чтобы основателю города Уфы, Нагому, ставили памятник. Я всегда говорил о том, что всегда придерживаюсь такой позиции, что ему нужен памятник. Вот русская общественность тоже, русские националисты, насколько я знаю, очень бьются за этот памятник, что его установили. Но тоже власти почему-то не идут на этот шаг. Но я считаю, что должен быть обязательно. То есть 2 мы как минимум можем назвать, да? Это Валиди и Нагой. Хорошо, мы сейчас уйдем на московские новости и рекламу. Сразу после них продолжим. Я напомню, в гостях у нас первый заместитель председателя Башкирской общественной организации «Башкорт» Руслан Габасов. И мы можем задавать ему вопросы по СМС +7 927 304 1051. Никакого секрета. Мы говорим все, что знаешь. Радио «Эхо Москвы». Это радио «Эхо Москвы». Мы просто представляем вам новости. Мы просто зовем в нашу студию очевидцев и экспертов. Мы просто задаем вам вопросы, которые нельзя не задать. Мы просто спрашиваем ваше мнение о главном. Мы просто развлекаем вас играми и конкурсами. Мы просто предлагаем вам хорошую музыку. Если у вас есть любопытство и любовь к звуку, радио «Эхо Москвы». Код доступа у ней в руках. И волосы огонь. Язык остер. Ломает все, что попадет ей под руку. Ее эффекты только тролль. Она как Жанна Дарк. Разгонит в раз апатию и скуку. Код доступа с Юлией Латыниной каждую субботу после 7 вечера. Ах, Латынина Юля, как снегопад в июле. 13:30 в Москве. Краткий выпуск новостей. В эфире «Эхо». Добрый день. Мещанский суд Москвы продлил еще на полгода срок домашнего ареста директору библиотеки украинской литературы Натальи Шариной. Адвокат Иван Павлов сообщил, что суд разрешил 2-часовые прогулки. Защита также требовала вернуть дело в прокуратуру, но суд в этом отказал. Напомню, Шарина обвиняется в экстремизме и растрате. Рассмотрение дела по существу назначено на 2 ноября.
Россия отказалась выдать Украине режиссера Олега Сенцова, осужденного за подготовку теракта, сообщил заместитель министра юстиции Украины Сергей Петухов. Он опубликовал в Фейсбуке фотокопию официального сообщения от Министерства юстиции России от 7 октября. Бумага подписана заместителем директора Департамента международного права и сотрудничества Валерием Лысаком. В документе указывается, что Сенцов приобрел российское гражданство в соответствии с законом о принятии в Российскую Федерацию Республики Крым. В связи с тем, что Сенцов является российским гражданином, передача его на Украину невозможно. Конец цитаты. МИД России предоставил бельгийскому послу доказательства причастности бельгийских ВВС к бомбардировке сирийского населенного пункта Хасаджак под Алеппо. Аналогичная информация была передана ранее по линии Минобороны военному атташе Бельгии в Москве, добавили в МИД. В свою очередь, министр обороны Бельгии заявил, что доказательства, предоставленные России, сфабрикованы. В Брюсселе требуют официального опровержения. Москва озабочена сообщениями о том, что ВВС Турции наносят удары по северным районам Сирии. Об этом сегодня заявил министр иностранных дел Сергей Лавров. Турция является членом той самой коалиции, которую создали Соединенные Штаты, четко заявив в то время, что коалиция создается с единственной целью бороться с ИГИЛ и Джабхат ан-Нусрой. Я уже упоминал о том, что с Джабхат ан-Нусрой как-то она совсем не борется, эта коалиция, но это были две единственные цели, которые эта коалиция объявила. Поэтому исхожу из того, что Соединенные Штаты, как хозяева, командиры этой коалиции, сделают все, чтобы оставаться в рамках объявленной цели. Накануне турецкие военные сообщили, что в результате авианалетов убиты от 160 до 200 сирийских курдов. По курдским позициям было нанесено 26 авиаударов. Позже сирийские военные заявили, что будут сбивать турецкие самолеты, которые вторгнутся в воздушное пространство страны. Сбор с безработных, но трудоспособных граждан, так называемый налог на тунеядцев, можно установить в размере 20 тысяч рублей в год, считает министр труда Максим Топилин. Как выразился министр, мне кажется, 20 тысяч – это нормально, маловато даже. В Минэкономразвитии отрицательно относятся к введению подобного налога. Правильное решение этой проблемы – система стимулов по выводу занятости из тени, сказал замглавы ведомства Олег Фомичев. Ну а в Минфин идею введения налога поддержал, как говорят в министерстве, за всех неработающих взнос на обязательное медицинское страхование платят из бюджетов субъектов, фактически за счет других налогоплательщиков. В Москве сегодня облачно, местами небольшие осадки, плюс 2, плюс 4 градуса. Ирина Меркулова, служба информации, Эхо Москвы. С августа 2016-го мнение каждого слушателя «Эхо Москвы» в Уфе может быть услышано, голос учтен, а сообщения прочитаны в эфире любимой радиостанции. Теперь после 9 утра слушайте «Уфимский разворот». Да не просто слушайте, участвуйте. По понедельникам после 14:30 в студию «Эхо Москвы» в Уфе приходят те, кто хочет сделать наш город красивее. Слушайте совместную программу «Эхо» и Центра современного искусства «Облака» «Парк искусств». Ведет программу Валериан Гагин. Телефон рекламной службы радиостанции «Эхо Москвы» в Уфе 282 03 70. Будет реклама, будет и эхо, на то мы и партнеры. Внимание! На «Эхе Москвы» в Уфе поменялась сетка вещания. Теперь по будням после 15 часов в студию «Эхо» в Уфе приходят политологи, журналисты, чиновники, политики и просто интересные люди и отвечают на ваши вопросы. Слушайте программу «Персонально ваш» в Уфе каждый день в 15 часов 10 минут. Персонально ваш. Продолжаем программу «Персонально ваш». Напомню, что сегодня «Персонально ваш» первый заместитель председателя Башкирской общественной организации «Башкорт» Руслан Габасов. И спасибо тем, кто у нас пишет смс-сообщения. Постараюсь к ним перейти чуть попозже. Еще раз напомню, номер для смс +7 927 304 1051. Андрей, я сразу... Только я Максим, но ничего. Максим, извините. Сразу оговорюсь, то, что я высказываюсь от своего личного, не от организации. То есть говорю лично от себя. Не забывайте, пожалуйста, да, я, кстати, напоминаю нашим слушателям, подписываться, когда вы присылаете вопросы, тогда я смогу их задать уже. Я, честно говоря, хотел перейти к выборам уже, но, видимо, к выборам чуть-чуть попозже, потому что вы сказали такое кодовое слово, что называется, русские националисты. Тут как раз группу одну
судя по всему, да, националисты, по крайней мере, их вообще называют экстремистской организацией, следствие подозревает их в этом, по крайней мере, задержали. Хотя, очень странно задержали, вроде как ни одного задержанного нет, просто у всех провели обыски, какие-то, видимо, беседы провели, опросы, допросы, что-нибудь, но никаких обвинений конкретных, по крайней мере, информации о том, что кому-то предъявлено конкретное обвинение, нет. А как вы на это все смотрите? Ну, вообще, как бы я пока не вижу там ничего такого экстремистского, да, национальная организация, русская национальная организация. Но они вообще позиционируют себя как болельщики футбольного клуба «Зенит». Ну, тем более. Под названием «Белая река». Белая река как бы тоже ассоциация с Агиделью идет. Агиделия, как переводится Белая река. Может быть, вот что-то с этим связано, конечно. Но не могу сказать, что они прям... Я о них вообще ничего не слышал. То есть, может, какая-то закрытая была организация, такая прям... Нигде ничего не слышал. Знаю русских националистов, лидеров русских националистов, скажем, Республики Башкортостан. Как бы вот их никого не знаю. Русские националисты традиционно выходят на русский марш, да, 4 ноября. Вот как раз скоро этот праздник будет государственный, в который вот принято выходить с такими вещами. Скажите, как вы относитесь, во-первых, к этому мероприятию, а во-вторых, связаны ли вот эти оперативные мероприятия, на ваш взгляд, с тем, что скоро русский марш? Возможно, связано, потому что главное, шум большой здесь. Вот когда нас задерживали, тоже шум был огромный. То есть это делается для того, чтобы молодежь не шла в наши организации. То есть распиарят экстремисты, националисты, нацисты, там, фашисты, что только не скажут. Лишь бы только вот молодежь от нас отпугнуть. Хотя я считаю, что националисты это патриоты. Просто патриоты. Я вот как к вашей маме отношусь хорошо, но свою маму я люблю больше. Ну, примерно так. Вот. А по поводу русского марша. Мы нормально относимся к русскому маршу, если он проходит именно на территории, то есть где изначально, то есть русская земля, да, то есть нормально. То есть я считаю, что у нас девиз есть «Удеремля, удем хужа», то есть каждый человек должен на своей земле быть хозяином. Вот. Но когда они проходят в национальных республиках, русские марши, то есть это вообще, что такое марш? Марш это вообще подразумевает под собой шествие победителей. То есть, ну, кого победили здесь русские? Вообще-то мы когда-то, как вот недавно упоминали, добровольно вошли в состав России. То есть никого нас не побеждали. И что-то здесь... То есть русский марш в Москве окей, русский марш в Уфе... В Туле, в Рязани, да, а вот в Уфе, в Казани где-нибудь. Интересно, а в Оренбурге? В Чечне. Ну, Оренбург... Интересный вопрос. Мне просто хочется понять вашу логику. Вообще говорим пока о Республике Башкортостан. Хорошо. Ну просто мне кажется, что это такие условности все. Ну правда, нет? Разве границы и национальность сегодня не условность? Нет, ну вот как бы мы вообще жестко как бы выступаем по этому поводу. Мы выходили против русского марша, когда вот в 2014 году он должен был произойти, как бы должен был пройти. То есть мы жестко выступили, мы сделали официальное заявление, сказали, что сделаем все возможное, чтобы он не прошел, этот русский марш. И мы сделали все возможное для этого. То есть русский марш не состоялся, хотя как бы шум был огромный. И всех нас позакрывали, конечно, потом. Вот. И тех, и других? И тех, и других, да. То есть, но я считаю, что русский марш все-таки не должен быть в национальных республиках. Ну, в общем, понятная позиция. Я только вот уточню. В принципе, насколько я понимаю, вы... Митинг, пожалуйста. Митинг. Они говорят, мы поднимем русские вопросы. Ну, пожалуйста, митинг организуйте, там, скажите все, что вы хотите. А вам не нравится именно название марш? Именно да? Шествие вот, с криками «Россия для русских», там, ну, что-то подобное. Понятно. Но возвращаясь, опять же, вы сказали, что контактируете со всеми, да, в том числе и организациями, которые ставят национальные вопросы, да, а не планируют в этом году выходить? Вы в курсе? Пока никакого заявления не было. Хорошо. Ну, смотрите, тут приходят вопросы по поводу Валиди и его сотрудничества с нацистами. Как такому человеку ставить памятник, уточняет Виктория. Ну, по поводу сотрудничества 2 раза делался запрос. И во времена Советского Союза в КГБ делался запрос, по-моему, в 1989 году. Недавно, ну, уже в 2000-х годах при Палагине, руководитель ФСБ по Республике Башкортостан делали запрос, сотрудничал ли Заки Валиди с фашистами. Был четкий ответ:
у нас никаких таких данных нету. То есть если самая мощная организация, то есть правоохранительная, говорит о том, что никакого сотрудничества, никаких данных нет у них о том, что он сотрудничал, то, соответственно, нет. И насколько история говорит о том, что его же приглашали Заки Валиди обратно сюда, в Советский Союз, еще при Советском Союзе. Если бы он сотрудничал бы с фашистами, неужели бы его пригласили бы? Вы знаете, скольких у нас приглашали, а потом они никуда не возвращались? Нет, это уже было не во времена Сталина. То есть это было позже после уже, Сталина, да? Угу. Да. То есть как бы его приглашали вернуться обратно. А почему не вернулся? Не захотел, не поверил. Не поверил? Да. Почему-то, да? Ну хорошо, может быть знал что-нибудь, что мы не знаем. Я надеюсь, что Виктория получила ответ на свой вопрос. Единственное, что я скажу, что если ответ от такой организации приходит, то это не факт, что это было так на самом деле. Они не располагают такими сведениями. То есть, да. Они же не историки по своему признанию, они не будут специально их какие-то архивы и узнавать это. И я сразу хочу сказать, что мы ставим памятник Ахмед Заки Валиди то есть хотим, чтобы поставили памятник Ахмед Заки Валиди не какие-то там его, мы именно за то, что он основал Республику Башкортостан. Вот это он для нас вот этим важен. Что у нас есть республика, которую он один отец-основатель, мы его считаем. Это как памятник Ивану Грозному. Мы не обращаем внимания на то, что о нем говорят. Может быть, и это все не доказано, но зато он основатель Орла. Правильно? Так же и вы примерно рассуждаете про Заки Валиди. Да. Хорошо. Теперь все-таки к выборам, потому что очень хотелось о них поговорить, тем более, что как ни крути, но Башкортостан здесь стоит немножко особняком от остальной России, по крайней мере, его все время упоминали в качестве такой местности, где почему-то много жалоб. На ваш взгляд, эти жалобы были обоснованы или просто, откровенно говоря, оппозиции нечего было, кроме этих жалоб, предъявить на этих выборах? Естественно, обоснованы. Потому что я вообще с выборами связан достаточно давно, очень часто принимал участие, и наблюдателем был, и куратором был, и наблюдателей набирал. Я знаю, как проходят здесь выборы, нарушений огромное количество, но именно раздражает то, что бьешься как об стену, ничего не можешь доказать. Как же, приехала комиссия из центра избиркома, они пообещали, что отсмотрят все камеры. Что вам еще нужно, не понимаю. Там же они же по Деме приехали. Да. Я не только же по Деме, то есть везде были массовые нарушения. Я, насколько знаю, особенно ожесточенно было именно в Заурале, там, где Сарбаев выдвигался. То есть Сарбаев человек старого режима, скажем, рахимовского, то есть Хамитов с Рахимовым, сами знаете. Не знаю. В не очень хороших отношениях. Не знаете, да? Не в очень хороших отношениях они. Вообще никаких отношений, скажем, нет у них. И Сарбаев ассоциируется с Рахимовым. То есть его очень сильно поддерживает башкирский народ Сарбаева. Боится, видать. Как же поддерживает, если он так мало за него проголосовал? Потому что, сделали так. Кто так сделал? Те люди, которые руководят в смысле? Смотрите, вы человек, я человек, да, мы все знаем, что можно прийти на выборы и проголосовать. Кто меня может заставить проголосовать так, как вам надо? Вы верите, что у нас вообще объективно проходят выборы? Я вообще не верю. Докажите мне. До такой степени уже действительно народ перестал верить выборам, что реально явку явно завышает, потому что столько людей не ходит на выборы, это точно. Это ведь тоже проблема, что люди не ходят на выборы. Потому что не верят. Если бы им что-то не нравилось, они бы пришли и проголосовали не так, разве нет? Просто я со многими людьми, с кем разговаривал, и интервью брал у людей, они говорят, все равно за нас все решено. Пойди, сделай выбор, то есть бесполезно. Все равно поставить того, кого нужно. И действительно, оно так и есть. Послушайте, а кто им виноват в этом, если они сами не пришли на выборы? Серьезно. Даже если они проголосуют, все равно в итоге либо сделают так, чтобы именно прошел человек угодный властям, нынешней власти. То есть вы хотите сказать, что на этих выборах, которые прошли, в том числе проходили, например, в таких городах, как Москва, где я лично тоже был в общественном наблюдательном штабе и видел, как там все это подробно, да, каждое видео просматривалось подробно, если вдруг с какого-то участка шел сигнал. Даже там, кстати говоря, Единая Россия заняла первое место. А здесь, в Башкортостане, вы говорите, все было перевернуто, и на самом деле Единая Россия проиграла. Нет, я не говорю, что Единая Россия проиграла. Так я же вам... Она не набрала тот процент, который ей сделали. В любом случае. Она всяко набрала меньше.
Это точно. Ну, мне кажется, что каждая проигравшая сторона всегда будет говорить, что считали неправильно. Но я вообще как бы ни ту, ни эту сторону не занимаю. Я просто со стороны смотрю, и просто я знаю, что вот выборы проходят так. Но вы же явно критически относитесь к действующей башкирской власти. Да. Ну, поэтому вам кажется, что проиграли. А те, кто позитивно к ней относится, считают, что выиграли. Нет? А вы бы выиграли, они бы говорили, что вы подтасовали. Ну, если бы это не первые выборы вот так проходили бы, я бы, может быть... Факты. Вы сами кого-то за руку ловили? Да, у нас огромное количество тоже жалоб, мы отправили эти жалобы, то есть на рассмотрение. И что сказала Центральная избирательная комиссия? Пока. Ну, то есть мы как бы отдали юристам, а юристы там уже сами, то есть уже решают вопросы. То есть наше дело... Но я вот лично заходил на избирательный участок, где поймали человека, который пытался вбросить. Он не успел бросить. Так его председатель комиссии сразу же начал: иди отсюда, все, давай. Вот видите, выгнал его. Этот человек совершил уголовное преступление. Он должен был в первую очередь хватать его. Ну, но для нас же главное не наказание, для нас главное предотвратить нарушение, правильно? Я напоминаю, номер для СМС +7 927 304 1051. Приходят вопросы, и я думаю, что как раз на конец программы обязательно их оставлю. А сейчас все-таки спрошу. Ну вот приехала комиссия, будет осматривать демские участки, но там возникли некоторые технические сложности. Что-то ни одно видео больше 15 минут почему-то не могут посмотреть. Как вы думаете, почему так происходит? Какая-то недооборудованность? Может, больше денег выделять избирательным комиссиям, чтобы у них оборудование было такое, чтобы все воспроизводилось? Им нормально выделяется денег. Нормальные камеры у них стоят, все у них нормально. Просто сейчас уже шумиху бесполезно поднимать. Выборы прошли. Все. То есть выборы состоялись, Госдума уже начал работать, то есть в новом составе. Единая Россия заняла там лидирующее большинство мест. То есть, зачем поднимать шум? Уже никому шум не нужен. Поэтому я думаю, что и не найдут больше ничего такого, чтобы здесь... Я хотя надеялся, что показательно все-таки осудят 3-4 председателей комиссий избирательных, все-таки осудят, чтобы следующие выборы были почище, почестнее. То есть, как я сомневался. Руслан, а вы верите в то, что из Кремля пришла команда провести выборы максимально чисто? Да, верю. Почему же тогда она не выполнена? Ну, потому что на местном уровне, скажем, видят по-другому немножко вот эти задачи. То есть у них есть определенные задачи, то есть им нужен определенный процент. То есть им нужно показать, что здесь как бы Единая Россия. Может, это есть гарантия суверенитета? Видите, из Москвы пришла команда, а здесь не выполнили. Хорошо, оставим этот вопрос без ответа. Еще один вопрос, который очень хочу вас спросить. Правильно ли я понимаю, что сегодня в Башкортостане башкирский язык изучается всеми? Нет. Уже в школах? Нет. Но он изучается добровольно, по желанию. А как должно быть? Именно при Хамитове стало так, что язык теперь изучается добровольно. Ну, да, я считаю, что как башкирский националист, я считаю, что башкирский язык должен изучаться в обязательном порядке. Он у нас государственный язык, такой же государственный язык, как и Россия, как и русский. То есть в Республике Башкортостан 2 у нас государственных языка. И оба должны изучаться равноправно. Вы же понимаете, что в системе ЕГЭ, ну вот уберем все национальные моменты здесь, но вы понимаете, что в системе ЕГЭ, которая распространена на всю Российскую Федерацию, дети, которые тратили время на изучение еще какого-то языка, они оказываются немножко не в равных условиях по сравнению с выпускниками других регионов. Понимаете, о чем я говорю, да? Как-то ведь... Нет, почему именно к башкирскому языку-то привязались? Нет, вот смотрите, вот говорят, что вот как бы на русский язык меньше уделяется времени, чем в других регионах, скажем, не национальных. Ну а почему башкирский язык для этого нужно трогать-то? То есть есть же другие предметы, скажем, которые... Но смотрите, вот если взять иностранный язык. Вот у нас, я когда учился в школе, у нас был английский, немецкий, да? Два иностранных. На выбор, да? То есть я к чему говорю? То, что его же в обязательном порядке заставляли учить. И я сомневаюсь, что он подавляющему большинству пригодился. Абсолютно. То есть 99%, и он, как вышли со школы, забыли о нем. То есть я правильно понимаю, вы бы предложили вместо одного из иностранных языков? Нет. Иностранный язык надо изучать. То есть, как бы, но я считаю, что просто я говорю о том, что изучает иностранный язык в обязательном порядке. Никого это не смущало. Почему башкирский язык не должны изучать? Нет, вот мы же изучаем русский язык. Русский язык межнациональный, как бы, да, он обязан, нужен. Никто не сомневается в этом. То есть я как бы люблю русскую литературу. То есть, но башкирский язык — это же культура, это же история, это, то есть
наше творчество. То есть, оно, если не будет изучаться башкирский язык, то есть, все, потихоньку все будет погибать, все хуже. Вы боитесь просто того, что... Мало того, надо с садиков начинать. Надо с садиков начинать. Нужны башкирские группы, именно, чтобы ребенок... Сейчас вот некоторые боятся отдавать в башкирские группы. Там говорят, что вот, ну, башкиры сами боятся отдавать детей в башкирские группы, боясь, что вот мы полностью все на башкирском языке у нас было, то есть мы потом приехали в город, нам было трудно, то есть на русский язык, то есть учиться там что-то. Сейчас такого нету. Сейчас везде русскоязычная среда. То есть куда ни пойди, везде на русском языке разговаривают. Мультфильм включи, дети на русском. Куда-нибудь в театр пойди на русском. В магазин зайди на русском. На улице дети на русском разговаривают. То есть невозможно знать не русский язык. Но свой-то родной язык уже не знают люди. То есть и дети не знают свой родной язык. Поэтому с садика нужно именно башкирский язык изучать. С садика, чтобы ребенок знал. Потому что в садике там же и культуру, и историю изучают, и песни поют на башкирском, и творчество писателей детских. Здесь несколько смс-ок пришло по поводу того, что, по-моему, все пишут, что это обязательно. Вот, например, Людмила нам пишет, что это обязательный предмет. И, кстати, она за. Но говорит, что вы ошибаетесь. Я поэтому вас спросил, да, я думал, что... Насколько я знаю, по выбору сейчас. Ну нет, видите, обязательный. Ну, возвращаясь опять же к этому. Хорошо. Да, вы же понимаете, хорошо, что обязательно. К моему вопросу, просто это на одной из встреч со слушателями у нас говорили, что выпускники, которые изучают этот язык, они оказываются немножко в таком неравном положении. Может быть, стоит ввести, наоборот, ЕГЭ по регионам, по родному языку? Может быть, вы за это? Да, мы за то, чтобы ЕГЭ сдавали именно на башкирском языке, именно в компактном проживании, где вот башкиры проживают компактно, то есть где башкирские школы, то есть ЕГЭ, чтобы было на башкирском языке. Вы не боитесь, что это, такие создаст районы, откуда мало будут выезжать люди контактировать с остальной страной? Нет, абсолютно. Сейчас этого невозможно. Интернет, он все поглотил, все границы. То есть люди общаются. С границей в некотором смысле условность. Да. Это то, о чем я как раз вас спрашивал. Я не понимаю, как может существовать националистическое движение в мире, где границы условные. Национальное, не националистическое. Нет, вообще националистические, мы же тоже о них говорили сегодня. Ну, потому что народы исчезают, это угрозы. Действительно, и башкир становится меньше с каждым переписью, с каждой меньше. И людей, владеющих башкирским языком, становится все меньше и меньше. Ассимиляция происходит огромными темпами. Если, скажем, в Челябинской области, там, в Оренбургской области раньше все эти земли заселены были башкирами. Ну, не только. Изначально вообще. Ну, не только. Я все-таки как историк вмешаюсь, не могу так промолчать. Ну да, но потом постепенно, то есть как мы потеряли. Я считаю, что те башкиры, которые сейчас там живут, они рано или поздно ассимилируются. И вот в Самарской области башкиры, которые живут, в Саратовской области, все, они потеряны. Если они не переедут в Республику Башкортостан, они еще 50 лет максимум, и все. Они исчезнут. 2 поколения вы даете, да? Да, это примерно так. Спасибо. Я напомню, у нас в гостях был первый заместитель председателя Башкирской общественной организации «Башкорт» Руслан Габасов. Надеюсь, что вы будете регулярным гостем и вы будете отвечать на вопросы наших слушателей. До свидания. До свидания. В полном контакте с информацией.